продолжаются поиски универсальной девушки. Спортсменка, комсомолка, красавица. Я собиратель тостов, ехал вот в север. Маленькая, но очень гордая птичка. Видите, я записываю. Комсомолку, красавицу, да. Активистку. Ой, у нас есть одна такая. Нам для Ромы нужна комсомолка, активистка и красавица. Нам по сюжету фильма нужна комсомолка, активистка и спортсменка, и еще и красавица. Готовность 5 секунд. 4, 3, 2, 1. Поехали. Готовы? Да. На старт. Внимание, марш. Ксения, 5 секунд готово. 4, подожди, 3, 2. Внимание, марш. На старт. Внимание, марш. Оп.
Если б я был султан, я б имел 3 жен и тройной красотой был бы окружен. Но с другой стороны, при таких делах столько бед и забот. Ах, спаси Аллах! Неплохо очень иметь 3 жены, но очень плохо с другой стороны. Время засчитано. Зульфия мой халат гладит у доски, шьет гюли, а Фатима штопает носки. там она. 3 жены, красота, что не говори, но с другой стороны тещи тоже 3. Неплохо очень иметь 3 жены, но очень плохо с другой стороны. Как быть нам, султанам, ясность тут нужна. Сколько жен в самый раз, 3 или 1? На вопрос на такой есть ответ простой. Если б я был султан, был бы холостой. Неплохо очень, совсем без жены, гораздо лучше с любой стороны. Неплохо очень, совсем без жены, гораздо лучше с любой стороны. Оу! Фестиваль бардовской песни, это супер. Ура! Да здравствует фестиваль! Замечательно, что нам есть куда приезжать под занавес лета. Рядом с нами дядя Сэм, мы его так зовем. Он приехал из Ташкента. Очень долгие годы. Он участвует в наших фестивалях, посвященных творчеству Высоцкого. Вот. И он ровесник, в один день родился с Высоцким, и в один даже год. Представляешь? Мне всегда нравилась авторская музыка, мне всегда нравился шансон. На данный момент хочу сказать спасибо Талгату, что я впервые на данном фестивале. Южный ветер — это супер. Южный ветер — это тот фестиваль, который всех нас объединяет здесь. И все люди здесь замечательно общаются, все люди добрые, воспитанные, очень творческие люди. Замечательно, здорово, очень нравится. Все, что было у каждого человека, хорошо, потому что нас окружает и определяет та песня, которая песня барда. Это красивая, от души, от жизни, из самого ядра каждого человека. Это песня, прекрасная песня фестиваля нашего «Южный ветер». О!